Как самим приготовить леденцы от кашля? Итак, беру кастрюлю с толстым дном, кладу туда 2-3 столовые ложки сахара, ставлю на огонь, перемешиваю до растворения сахара, довожу до вот такого коричневого цвета и разливаю по формочкам, заранее смазанным растительным маслом. Даю остыть. Получаются вот такие вот леденцы. Они очень хорошо помогают при сухом кашле, выводят мокроту из легких. Вот такой вот дельный совет. Если это видео было для вас полезным, сохраняйте и делитесь с друзьями. Как самим приготовить леденцы от кашля? Итак, беру кастрюлю с толстым дном, кладу туда 2-3 столовые ложки сахара, ставлю на огонь, перемешиваю до растворения сахара, довожу до вот такого коричневого цвета